сеткой был точно моей копией. Я взглянул в его глаза и утонул. Мне косил глаза зеркало души, то, о боже, как мне было холодно и неуютно, и мутно. Мне вдруг стало страшно, и я отвел взгляд. Я протянул руку, человек по ту сторону стекла сделал то же самое. Мы коснулись друг друга, стекло было холодно. Я приблизил к зеркалу свои губы, от моего дыхания оно помутнело. Пальцами я нарисовал на потешности для грузы. Человек по ту сторону сделал то же самое. Я сказал, ты просто очень похож на меня. Моя копия ответила мне теми же словами. Я не слышал это. Я только понял по движению губ. Человек по другую сторону стекла повернулся ко мне спиной и ушел. Я секунду померил. Усмехнулся и удалился в другую сторону. Пусть это ты делал думать, что я его отражение. Пусть он думает, что я его отражение. Пусть этот идиот думает, что я его отражение. Я его отражение. Я его отражение. Я отражение. Я отражение. На самом деле в этой кепке очень жарко. Еще одна вещь, которая перекликается с священником черным человеком, она присутствует в этой книжке. Но она приходит и все иначе, предметы теряют сочетание, цвет остается только суть. И мы с тобой меняемся. Мы частичка ночи, мы ночной шепот, мы сон, мы две луны, мы две звезды. Мы растворяемся друг в друге, мы растворяемся в ночи, уже и понятие я и где ты, нас нет. Вчерашнюю ночь прогулись по ночному городу, я встретил черного человека. Я не видел его лица, он был черным, поскольку я не видел его глаз. Кто предполагает, что на нем были черные очки. Пальто его тоже было совершенно черным, так же, как и его брюки такого же цвета. Были его туфли, его перчатки, вероятно, шляпа на нем тоже была черной. В полной темноте его совершенно не было бы видно, если бы он не курил большую черную сигару. Впрочем, огонек этот тоже был черным. Моя тень такая большая. Она гораздо больше меня, много больше. Рано утром она идет на работу, и я приду за ней след. На работе тень носится туда-сюда, и я мечусь за ней. Мне трудно сбивать своей тенью, она такая легкая, я уже не молод. Когда вечером я иду домой, фонари играют со мной злую шутку. Моя тень разваивается, нет, я окружен своими тенями. Я не знаю, что мне делать, это какая-то шизофрения, только ночью. Когда в комнате гаснет свет и задернуты шторы, я свободен. Но свобода горит лишь усталость. Я накрываюсь одеялом и исчезаю. Она лежала в
Przyszedł głowy z zamkniętymi paściami czy własnymi. Pierwszy szok rastał z глаза, wyrównany teraz spinienie. Естественно, wypełnione te ruki голова. Голова лежала оторванная, грязная, лужа, совершенно отдельное тело. Одного глаза просто не было, но второй, он был открыт и смотрел безразлично, смотрел никуда, смотрел в холодное, бездушное небо, жадных черных птиц, меня, и мне вдруг стало страшно и стыдно, я переступил через мертвую голову, вывалил мусорное ведро в грязный бак и снова посмотрел на маленькое растерзанное тело. Так умирают куклы. Сказал, что все мы марионетки. Он был прав. Тут невидимые, дергаются невидимые нитки. Мы вынуждены выполнять его волю. Все смирились с этим. Все, только не мой друг. Он все делал наперекор судьбе. Он не выбирал легких путей и гордился этим. Ерунда, сказал я ему. Тебе только кажется, что ты решаешь за себя. На самом деле тебе просто позволяют это делать. И тогда он решил, что правильно будет ничего не делать. Ты просто не нужен своему кукловоду, уверял я его. Ненужные куклы убирают в пыльный ящик. И тогда мой друг поднялся на крышу самого высокого в городе дома и прыгнул. Он думал, что победил судьбу, а на самом деле его просто выбросили, как ненужную сломанную куклу. Ночью выпал снег, красные клубы покрыли землю кровавой кашей. Снег падал на еще теплую землю, растекался кровяными лужами, по которым шли по своим делам редкие прохожие. Снег падал на их одежду, на их шапки, на их лица. Они стирали ладонями мокрый снег, оставляя красные полосы. Мальчишки бросали друг другу снежки, которые взрывались, разлетаясь в кровавыми мешками. Никто не кричал в ужасе при виде их кровавых круг. Я вышел на улицу, дотянулся рукой до снега. Он был теплым. Я вернулся в свою комнату и открыл кран с водой, чтобы он вымыть запачканные руки. Из крана дымясь полилась густая горячая красная струя, и я понял, что весь мир сошел с ума. Я открыл окно и посмотрел вниз. Все красное. Я упаду, и моя красная кровь смешается с красным снегом. Шаг вперед, удар, и с треснувшего черепа брызнуло белое, как молоко, кровь. Thank you.